Время встречи с отцом. Время встречи с папой. Папа, мы принимаем тебя. Ты сегодня будешь говорить каждому сердцу на его языке. Ты сегодня будешь давать встречаться каждому сердцу на его языке. Ты сегодня будешь давать встречаться каждому сердцу на его языке. Папин вечер. Это сегодня папин вечер. Встреча с отцом. Встреча с отцом. Когда дочери знают, что они дочери. Когда сыновья знают, что они сыновья. Когда дочери и сыны знают, что они папины. Они папины. И никто другой не имеет над ними ни власти, ни силы, ничего. Когда дочери знают, что они дочери. Когда сыновья знают, что они сыновья. Когда сердце знает, что большой папа, которому принадлежит все. Которому принадлежит все. Которому принадлежит все. Мы не свои. Мы папины. Мы не свои, мы папины. И он приготовил великое и недосягаемое, но наше. Он приготовил недосягаемое по-человечески, но досягаемое по твоему сердцу, потому что ты сверхъестественный Бог. Ты сверхъестественный Бог, мы у тебя сверхъестественные, и твои пути для нас сверхъестественные. И мы соглашаемся с тобой. Да, мы хотим видеть великое и недоступное. Да, мы хотим видеть тебя в твоей красоте, в твоей многогранности. И ты хочешь, чтобы нашему сердцу было интересно с тобой. Ты хочешь, чтобы нашему сердцу с тобой было очень-очень-очень-очень-очень интересно. И когда мы видим тебя и познаем твое сердце, то нам становится с тобой очень легко и интересно. Папин вечер. Папин вечер. И мы хотим тебя сегодня по-новому увидеть. И мы благословляем друг друга, благословляем тех, кто от нас справа, слева, кто перед нами, позади нас. Мы благословляем каждого, благословляем ангелов, которые на этом месте. И мы говорим: да-да-да, ангелы, мы хотим всех подарков от папы. Мы говорим: да-да-да, ангелам. Мы говорим: да-да, тебе через ангелов. Все подарки, все свитки, которые ты сегодня хочешь дать нам через ангелов, мы говорим «да». Мы говорим «да». Сверхъестественный папа, мы говорим тебе «да». Мы говорим «да, да, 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 да». И мы благословляем друг друга, как сверхъестественных твоих сыновей и дочерей. И мы принимаем друг друга, как сверхъестественные дары с неба. Мы принимаем друг друга, как сверхъестественные дары с неба. Как дочерей и сыновей. Мы принимаем. И мы сегодня просто открываем сердце, чтобы разглядывать себя друг через друга. Вот такого разного. Вот такого легкого. Вот такого красивого. Вот такого необыкновенного. Вот такого многообразного. Вот такого. Мы открываем свое сердце, чтобы разглядывать тебя, такого творческого. Спасибо тебе, что нам не нужно делать шаблонов, что на встрече не нужны шаблоны, нужны просто сердца. Спасибо, что на встрече не нужны шаблоны. Спасибо, что нам не нужна программа встречи. Нам не нужна программа мероприятия. Нам нужны сердца. Вот мы, вот наши сердца. И твое сердце вот здесь, с нами. Вот и все. Встреча с папой. И не нужны программы, не нужны администраторы, не нужны руководители и глашатые мероприятия. Просто встреча с папой. Папа. Папа. А мы просто разбегаемся и бежим к тебе на руки. А мы просто разбегаемся и бежим к тебе на руки. Мы просто разбегаемся и бежим к тебе на руки. Папа. Я слышу, как он говорит: все будет хорошо. Все хорошо.
Все хорошо. Все хорошо. Все хорошо. Я слышу, как он говорит: все хорошо. Все хорошо. Даже не нужно воевать ни за что, потому что у нас есть Отец, который все подарил нам в Сыне. Нам только нужно брать и принимать Его любовь. Спасибо, любимый папа. Никогда, и прочь умчится суета, когда папа дома, и в сердце боли больше нет, на все вопросы.
все спокойно объяснит с любовью и своим словом освободит сердце от печали и груза сердца. Все выслушает, как никто с любовью посмотрит, как никто засмеется и скажет: все хорошо. Я тот же, все хорошо, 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 я тот же, все хорошо. Все хорошо, я тот же, я с тобой. От сердца к сердцу разговор, тьма не прорвется, и за что ничто не помешает, ничто не заберет твое. Никто ничто не заберет, время твое. Никто ничто не заберет, наследство твое. Никто ничто не заберет. Никто ничто не заберет, время твое, сердце мое. Никто. Никто ничто не заберет, внимание мое к тебе. Никто ничто не заберет мой взгляд от тебя. Очи всегда на тебе, всегда. Никто ничто не заберет внимание твое, взгляд твой, время твое для меня, которое всегда. Когда мы можем спросить папу, какое мое время? Он говорит: всегда. Папа, какое у тебя есть время? Среди всех твоих дел, среди всех твоих детей, для меня ты говоришь всегда. Ты говоришь всегда. Какое время? А ты говоришь всегда. Твое время всегда. Твое время всегда, всегда. Твое время всегда.
все новое, все старое прошло. Теперь все новое, все старое прошло. Теперь все новое, все старое прошло. Теплые дожди.
все о нем. Выше, выше.
устанавливают эти правила между собой, между собой, между собой. Ля-ля-ля-ля-ля, между собой. Выдыхаем любовь. Новое творение, что дышит любовью, выдыхает любовь. Новое творение, оно дышит любовью и выдыхает любовь. Новое творение, оно вдыхает и выдыхает любовь. И потому его узнают, что выдыхает и вдыхает любовь. И потому его узнают, что вдыхает и выдыхает любовь. И потому его узнают, что вдыхает, выдыхает любовь. И потому его узнают. Вдыхает, выдыхает любовь, и потому его знаю, что вдыхает, выдыхает любовь, и потому его знаю, что вдыхает, выдыхает любовь, и потому его знаю.
горючее, это кто он? Новое творение вдыхает, выдыхает любовь, да. Вдыхает, выдыхает любовь. Вдыхает, выдыхает любовь. Вдыхает, выдыхает любовь. Пьет любовь, рождает любовь, плоды любви. Мудрость отца.
Я пью тебя, дышу тобой.
любовью, я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все во всем, я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все во всем, я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все во всем, я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все во всем, я пью тебя, моя любовь, я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все во всем, я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все во всем. Я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все во всем. Я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все во всем. Я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все во всем. Я пью тебя, дышу тобой, моя любовь, ты все. Моя любовь, ты все во всем. Я пью тебя, дышу тобой. Моя любовь, ты все во всем. Я пью тебя, дышу тобой. Моя любовь, ты все во всем. Я пью тебя, дышу тобой. Моя любовь, ты все во всем. Я пью тебя, дышу тобой.
все. Все, во всем. Ты все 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 во всем. Любовь, любовь.
Ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь. Любовь, любовь, любовь. Любовь, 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 любовь. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь, льется все. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь, льется как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь, через все, через все, через все. Все во всем. С ночи до утра, с утра до ночи, с ночи до утра, с утра до ночи льешься. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь. Любовь твоя и откровение твои, твой свет, твоя милость. Любовь моя. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется как дождь. Любовь, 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 любовь. Твоя милость и любовь, любовь, любовь. Любовь.
живого слова освобождает сердце. Мы пьем тебя. Просто пьем. Льется, как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи, мой папа льется, как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи, льется, как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи, льется, как дождь. И мы подставляем свои глазки, мы подставляем свои ушки, подставляем свое сердце. Проливайся на нас дождь откровения из папиного сердца. Проливайся на нас дождь живого слова. Проливайся на нас дух откровения о том, кто ты, Господь Бог наш. Проливайся дух откровения о том, кто ты, о том, кто мы. Дух откровения, мы любим тебя, мы любим тебя. Подставляем глазки, подставляем щечки, подставляем ушки, подставляем сердце. Проливайся, проливайся. Не просыхать под дождем, не хотим просыхать под дождем, но хотим быть постоянно затронутыми дождем, пропитанными дождем. Просто пьем тебя, подставляем наши сердца тебе. Проливаться в нас. Любишь, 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 любишь. С ночи до утра, с утра до ночи льется, как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется, как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется, как дождь. С ночи до утра, с утра до ночи льется, как дождь. Льется, как дождь. Льется, как дождь. Вставляем наши глазки, наши щечки, наши уши, наши ручки, наши сердечки. Подставляем тебе. Пусть твой дождь омоет, освежит, обновит. Посветит на нас, потому что это дождь полный света. Дождь полный света истины. Дождь полный света истины. Пусть твой свет сияет. Ярко, ярко, ярко. Вот мой папа, лей на нас твоими дождями, свети на нас твоим светом. Мы любим твой свет, мы любим твой свет, мы любим твой свет, мы любим свет твоей славы, мы любим свет твоего слова. Мы любим особенные слова, которые ты говоришь к сердцу, как никто не умеет. Твое слово освобождает. Ты сам так сделал. Ты сделал нас так, и никто так больше не умеет. Мы любим тебя. Просто любим тебя. Любим тебя. Просто отдыхаем с тобой. Отдыхаем с тобой, потому что ты вывел нас из дома рабства,
и ввел нас в дом Отца. Поэтому мы можем отдыхать, потому что Ты вывел нас из дома рабства. Ты вывел нас из дома рабства в дом Отца. В доме Отца не тесно. В доме Отца достаточно просторно. Очень просторно. И очень легко. В доме Отца очень легко, потому что ты принят. Ты целиком принят. Целиком. В доме Отца просторно. Потому что ты принят целиком. Принят полностью. Нет в тебе ничего непринятого. Полностью любимый. Полностью принятый. И потому свободный. И потому свободный. И невероятно творческий, невероятно сверхъестественный в нем. Да, ты вывел нас из дома рабства. Вел нас в дом Отца, в дом пира. Ты вел нас в дом Отца, в дом пира. Ты вывел нас из дома рабства и вел нас в дом пира. Вел нас в дом пира. И знамя Твое над нами — любовь. Знамя Твое над нами — любовь. Знамя Твое над нами — любовь. Знамя Твое — любовь. Принятые, принятые, принятые. Знаете, у меня такое желание, чтобы мы спросили у Отца показать нам этот дом пира, в который он нас ввел. Потому что он забрал нас из дома рабства. И он нас в дом пира ввел, где знамя его над нами — любовь. Я чувствую, что Бог хочет, Он как печати каждому свою поставить. Лично тебе показать, что такое дом пира. Кому-то на одну часть покажет, кому-то другую. Я
от этого картина станет больше понятней. Если вы согласны, давайте спросим у Духа Святого об этом. Покажи мне дом Бира, дом Отца. Покажи мне, как ты меня вывел из дома рабства. Покажи и засвидетельствуй это моему сердцу, что ты вывел меня из дома рабства и ввел меня в дом Бира. Засвидетельствуй это моему сердцу, Дух Святой.